Добрый день. Вы смотрите телеканал «Социальная краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию «Костянтин Крупский». Будем мы сегодня говорить и про музыку. А у нас в студии Артур Босса. Это ведущий, телеведущий, певец, шоумен. Ну и я… Добрый день. Здравствуйте. Я просто заходил на ваш сайт, и там невозможно вот скопировать для того, чтобы вот там биография… Запоминайте. Да. Я вот запомнил, вот я хотел просто процитировать, там биография очень хорошая, что обладатель там харизмы, обладатель уникального голоса. Вокруг него, когда он заходит там все там как-то вот вот сияет вертится и вообще ну в общем э, и трудно даже назвать город где вы родились то есть это вроде бы небольшой город Ленина а потом как-то был Львов а потом как-то Харьковский э, какое-то Харьковское учебное заведение да. и здесь память моя сломалась да. вот и я перестал вот э, запоминать надо все-таки разрешать копировать много есть поклонниц которые могли бы скопировать Ну, пусть почаще заходят и перечитывают это вечерами Перед сном, либо утром для поднятия настроения. Но я могу сказать, что город, где я родился, это поселок, я родился в Крыму, это поселок Ленина, Крымская область. А вот где жил, вот с этим возникает вопрос. Потому что я жил и во Львове, вырос во Львове, где я закончил школу и получил первое образование. Потом у меня Харьков, где я получил второе высшее образование. Вернее, первое высшее образование. Потом у меня Одесса, потом Киев, потом два года Греции. Ну, вот как-то вот. Пытаюсь везде. Я вообще любитель побывать в новых местах. А, а я любитель позадавать всякие вопросы вот Давать. босса. Это же должен быть псевдоним, да? Мне, мне так кажется. Ну, если он, наверное, должен быть, наверное, да. Да, то есть это все-таки псевдоним. И, и есть какая-то история, наверняка, его. А нет, обычная. В ничего, ничего особого нет в нем. Просто вот обычная. Угу. Я недавно пересмотрел фильм. Он назывался «Август "Августраж" про мальчика. Э которого не было родителей, но он чувствовал связь с родителями с помощью музыки. Он сам выучился играть на гитаре, на органе, на пианино. И потом все-таки родители нашлись. И ему придумали псевдоним Август Раш, э, просто бродячий музыкант. Там э, у него была кличка, по-моему, э, Мак или Чародей, или как-то в общем. Он увидел надпись там Август Раш на проезжающей фуре. Там, на какой-то Ты будешь Август Раш. Нет, нет. Э, я уехал э, с паспортными данными своими в Грецию. Э, у меня был гре. С Гре... в Греции контракт с греческой рекординговой компанией, где там пробыл полтора, около двух лет. И оттуда я уже вернулся к Боссу. А вот mm -hmm. Артур, Боссу это приобретенная там фамилия, а Артур просто мне нравится это имя. И вот А, Б оно очень хорошо сочетается. Mm -hmm. Вы успели побывать в Греции до кризиса, до, до, тех, до тех пор, пока страна обанкротилась? То есть вы еще смогли оттуда да, что-то вот заработать? Ну, если вы считаете, что за границей я ввозил, повышал бюджет нашей страны, то может, в принципе, да. А, мне интересно, зачем э, телеведущий... Э, в... Певец с именем снимается в телепроектах наподобие там голос страны. Когда вы сидите, mm -hmm. вы стоите за спиной, э, поете песню чужую, а перед вами сидят судьи. Во-первых, большой вопрос: кто эти судьи и почему именно они судят? У меня возникает такой вопрос. А вы же играете роль, как будто же вообще малоизвестного человека? Вот интересно, вот обернуться они на ваш голос или нет. Зачем это нужно в. Я себе очень часто задавал этот вопрос. Я после принятия участия в этом проекте, вы имеете в виду, наверное, голос страны. Голос Краины, да. Да, да. Я вам хочу сказать, что я пришел к итогу. Понятно, это не мой проект изначально, не мой проект, потому что я не вокалист. Я там не обладаю супер-пупер данными, вокальными данными. Я шоумен. Меня нужно и видеть, и слушать, потому что в основном я говорю, и в основном э, я доношу информацию визуально, то есть это все в комплексе. А тут нужно удивить какими-то вокальными данными, мелизмами, там еще чем Нет, я не отношусь к, к, к таким вокалистам, но я хочу сказать э, хочу сказать, что этот проект он меня взбодрил, потому что я заездил сюда, все, все вроде хорошо, все это и концерты там и. Тут, их там. А вот а проект, он меня просто вот дал мне заряд такой о том, что надо задуматься. Я еще видел недавнее буквально видео, вы в Туле давали концерт. В и, Туле, да. И я вспомнил э, про Тулу «Не нужно ездить со своим самоваром». самоваром да. Вот. А с чем вы поехали в Тулу? Э, с каким-то набором песен, которые будет понятно, россиянам? Ну и сейчас же это же так воспринимается. А, босса поехал в такое время в Россию зарабатывать деньги. Вы знаете, я могу сказать, что мне все равно в какой стране находится мой зритель. Это мой зритель в первую очередь. А Во-вторых, если ну, я отношусь к той ситуации, которая у нас происходит, это скорее всего. Э Политические вопросы, потому что они решаются в политике, они решаются очень быстро. Это политические вопросы. А, народ в этом не виноват. А, это раз. Во-вторых, у меня очень много родственников. У меня родная сестра живет в Краснодарском крае. Mm -hmm. У меня бабушка живет в Ульяновской области. У меня брат живет в Санкт-Петербурге, где у меня скоро тоже там будет концерт. А, но а, я еще раз говорю, что мне не важно, где живет мой зритель. И он не виноват, что он живет в той или иной стране. Я бы только направление пальца изменил бы. Я бы не туда показывал. Ну, а сказать, да, на, на да, оборону, может, вот. но я имею в виду, да, то есть вот здесь рядом все. Да, я имею в виду верхние этажи, вот так скажу, не то, о чем можно было подумать. А в помимо того, что вы скоро будет концерт в Санкт-Петербурге, в ближайшее время, я так понимаю, что вы с победительницей x фактора третьего сезона, и Аидой и Николайчук отправляетесь в совместное турне. И даже есть вот у меня вот, вот это, мне удалось скопировать. Ага. В Миргороде вы будете выступать да. в Шостке, в Конотопе и в Полтаве. У нас в апреле будет пять концертов. В конце апреля у нас Миргород, Шостка, Полтава и еще каких-то два города, я не в этом назвали я не помню. Да, это на самом деле вот уникальное такое сочетание. Очень редко, когда вот, знаете, вот люди совмещаются вместе. Вот как-то получилось, плюс потрясающая потрясающий повод есть для этого. Шлях Домрии это под гиды благотворительного тура. Шлях Домрии это будет такой фестиваль, конкурс для молодых исполнителей. И мы в поддержку этого благотворительной, благотворительной организации Шлях Домрии мы едем в этот тур. То есть искать таланты, проявлять таланты, потому что не всегда, не все могут доехать до наших телевизионных ток-шоу. И мы понимаем, что это в первую очередь не конкурсы а ток-шоу mm -hmm. это телевизион это, это, это шоу. А, вот мы будем пытаться дать возможность проявить себя вот молодым талантом, интересным талантом а, у нас большая страна. Да, то есть вы будете приезжать в город, там, допустим, в Миргород, да, и помимо вас на сцене будут выступать еще миргородские или миргородские э, юноши и девушки, которые э... нет, э, они будут, э, насколько я знаю по условиям, то они будут приходить, то есть будет какой-то какой-то предварительный отбор, то есть они не будут выступать на сцене, то есть мы их набираем mm -hmm. по езде так, таким образом, погодно, мы их набираем, а потом будет проходить заключительный э, фестиваль, где они будут участвовать уже, где будут отобраны определенные участники, уже будут участвовать непосредственно в фестивале. И опять же, в роли судей теперь будете вы выступать, да? Нет, ни в коем случае. Нет? Нет. Мы просто, мы как люди, знаете, вот Алло, Алла ищет таланты. Мы вот именно, мы ищем таланты. Мы их ищем, а вот уже компетентные судьи будут, ну, мне не нравится слово судьи, компетентные жюри, жюри будут отбирать их непосредственно непосредственно э, уже э, в финал э, фестиваля. А, я слышал, что вы поете э, и, как мне показалось, с удовольствием вообще старинные такие песни. Вот э, э, про балалайку, да, ее пел, по-моему, Глызин, да, или, Нет, или ее к... пела Алла Пугачева. Плим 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 плим, да. я не, а да, точно, да. да. Алла Пугачева. Вот. И вы ее да. с удовольствием поете, и она как-то так звучит, ну не такой уж и старый. И... По новому. Вы знаете, у меня был э, концерт э, в нашей Ялте полтора года тому назад. В Ялте был концерт на набережной, большой концерт, тоже в рамках фестиваля был концерт. И я спел эту песню, и вы понимаете, что вот... Подходила молодежь, и я потом где-то иду просто по городу. Слышу, там там Артур Босса, плин, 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 плим. То есть она нравится. Но если музыка хороша, если песня хороша, то неважно, сколько ей лет. Она будет всегда восприниматься хорошо и позитивно. Наша песня хороша, начинай сначала. Начинай сначала, да. Вы также и телеведущий. Да. Мне, мне как -то кажется, что вы немножко так срочно не относитесь к телеведущим, к, к, тел, к телешоу, но тем не менее вы ведете программу, которая называется «Сейшн» с Артуром Боссом. Да, а, «Сейшн», я так понимаю, что там должно быть несколько каких-то групп, которые приходят и что-то вот играют, да? Нет, Section э, это чисто такое есть у музыкантов такой сленг сейшн – это сбор музыкантов, которые посидеть, поговорить там что-нибудь, поиграть такое чисто музыкальный такой, но это не музыкальный термин, да. но его музыканты употребляют в своем обиходе программа концепт программы заключался в том, что у меня да у меня были гости у меня были гости музыканты известные люди наши и история проходила ну, у меня было два гостя один реальный один виртуальный реальный какая-то наша э, зирка э, отечественная, а виртуальный мы брали какую-то э, мегастар, э, очень известную личность, допустим, там вот был в гостях Дима Каляденко, мы э, говорили о Мадонне, но мы не э, обсуждали Мадонну, а рассуждали, как она такая вот не особо красивая, не особо поющая, не особо танцующая э, и добилась такого успеха. И вот мы разбирали, почему, потому что она работоспособная, потому что она целеустремленная потому что в ней есть там какая-то внутренняя харизма, что очень важно для артиста. А потом вот вступал уже мой, мой острый язык, и я на основе и, и, э, популяризации известной личности я уже разбирал по косточкам наши. Вот почему так? Хорошо. Её очень интересно. А, а, кто в кого вы противосто... противопоставляли Мадонне в нашем шоу? -призме? Дима Каляденко. А, его. То да. есть, почему он не добился, почему он не популярный, да? почему он такой неработоспособный. Да, да, да. Получается да, так. Да. Нет, на самом деле я специально брал а, противоположных а, а, артистов, чтобы, допустим, было о чем поговорить. Потому что если артист а, похож или чем-то интересен гостю, тогда будет масло масляное. То есть должен быть конфликт. То есть почему? То есть, ну, он должен увидеть видеть с другой стороны артист. Ну, угу. на самом деле, очень интересно. А также вы проводите, ну, и всевозможные там, я не знаю, концерты какие-то, акции, презентации, угу. шоу, вот что там с волосами было связано совершенно недавно, было какая-то церемония награждения, хейр, что-то бьюти. Хейр стайл, да, хейр бьюти, да. да. Что-то вот такое. Вы говорите, что очень тяжело найти, чтобы э, такой дуэт как бы соединился. Вот с Аидой вы вроде бы соединились, Чук, и едете. А тяжело соединиться на три часа для какого-то концерта? и провести совместное там какую-то вот нагр церемонию награждения это ж вообще человека можно было первый раз видеть да но у меня так было я очень ну, часто провожу такие мероприятия и э Бывает, часто работаю с э, партнерами на сцене. Я работал с Лилией Ребрек, потрясающий человек, а особенно очень в удовольствии э, работает, когда человек профессионал. И я, допустим, для себя, я не считаю себя профессиональным телеведущим, у меня нет образования э, журналистского, но э, мне это нравится, и я... Э, Занимаюсь саморазвитием, точно так же, когда ты ведешь какое-либо какое мероприятие. Вот Лилия Ребрек: Я учился у нее, потому что я видел, как она готовится. Я впитывал, как она это делает. Мы, проговаривали, ведь на самом деле вот эта искра происходит ведущих не на сцене, а за кулисами перед выходом на сцену. Угу. И вот она происходила, и естественно все проходит хорошо. А я человек такой позитивно окружающий себя э, такой аурой, и я пытаюсь со всеми дружить, всех любить. Вы э, скромный, я вот даже себе так Очень. написал, потому что вы вроде бы говорите, что я и не вокалист, вроде бы и не профессиональный телеведущий, угу. и вроде бы так, а вот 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 так, ну такой вот классный. Ну вот в ком я, я я себя воспринимаю в комплексе, потому что э, ну, вообще сейчас на сегодняшний день артист на сцене он должен быть в комплексе, потому что просто выйти спеть, угу. но никому не интересно, или там просто выйти станцевать, артист должен выйти, показать какую-то э, свою э, харизму, показать свои вокальные данные, разговорные данные, там какой-нибудь па сделать, что-нибудь повеселить, пообщаться, э, ну вот тогда зрителю интересно, а просто прийти, ну ж можно включить э, диск и послушать дома прекрасный, прекрасный вокал. Я, как говорят, на сленге, наверное, повелся просто на заглавие вашего видео. Посмотрите, что Артур Босса вытворяет на своем концерте. Вы как раз пели песню «Плим-плим-плим-плим, балалайка». Я просмотрел, я потерял 4 минуты жизни Что же он там вытворил? И ничего. Бэк-вокалистка, выходили по сцене, пританцовывали и все. А что же тогда вы тогда вот... Не, на самом деле вы говорите о том видео, которое не, не, не мое. Это выставлял кто-то, кто-то, кто да. Кто-то выставлял. Со стороны, так еще Но, видать, может быть, я для него чего-то вытворил. Может быть, и для него вообще эта песня. Это потому что на этом концерте, о котором вы говорите, про, про, про видео, которое вы говорите, ко мне после концерта подошла женщина, говорит, а я спел песню, которую пел на голосе страны, Любовь похожая на сон и балалайку. А вы зачем вы поете Пугачевские песни? Я говорю, ну, ну во-первых, в концерте я употребляю те песни, которые нравятся мне в первую очередь, uh -huh. и от которых, ну, как, может быть, каким-то образом связаны с моей жизнью. Эти песни связаны, потому что, во-первых, это голос страны, который определенный этап в моей жизни. А, Во-вторых, прим-прим-прим, ну, потому что она настроение дает. А я человек праздник, человек настроение. И каждая из песен, ну, может быть, он что-то для себя там увидел. Но на самом деле все творилось не на сцене, а все творилось в зале. А, хорошо. Тогда мы сейчас посмотрим клип человека настроения, и мне кажется, что в этом клипе э -э, у вас грустное настроение. А, смотря какой. Да, мы сейчас посмотрим фрагмент, а потом к беседе да. все-таки вернемся. Прошу. Счастье найти, боль отпустить, знала, как Медленно плыть, просто любить навсегда. Твои глаза словно сады райские. Страстно смотреть, ввысь взлететь, где бы ни был я. Когда ты не со мной, я не живу. Когда ты не со мной, любовь теряет. Пою. Живу с надеждой вновь с тобой моя любовь А Артур Босса когда ты не со мной, но сейчас он с нами, потому что в студии как раз вот ä, певец Артур Босса а, Греция все-таки она что-то вот дала в жизни? Вы стали там. Увереннее держаться на сцене. Почему именно Греция? Как был подписан контракт? Как-то это со студией а, Ну вообще в моей жизни э, все происходит как-то э, случайно, хотя я э, считаю, что не бывает в жизни случайностей. Вообще мою жизнь меняют женщины. Вот изначально, ну, мама та, которая дала жизнь, потом mm -hmm. моя первая любовь, потому что мое первое образование ⁇ я железнодорожник и помощник машиниста ⁇ Влюбился в свою одноклассницу, она уехала поступать в, Харьков, в Харьковскую Академию культуры, я поехал за ней, поступать тоже в Харьковскую Академию культуры петь. Mm -hmm. а любовь получается несчастливая, ну, то есть вы расстались и... Ну, всё? после того, когда она, имея э -э образование уже э музыкального училища, поступила в Харьковскую Академию, а я не имел, поступала, а, а я не имея вообще музыкального образа никакого. Я поступила, она не поступила. Но, естественно, наши пути разошлись. вот вообще, вот женщина меняет мою жизнь. И Греция это тоже связано с женщиной. Я на одном из концертов в Киеве. Ко мне подошла женщина, там через переводчика со мной начала общаться. Она говорит: я давно за вами наблюдаю. Вот мы хотим предложить контракт с греческой рекординговой компанией. Я подумал: рассказывайте, что вы там не хотите, кто я? Чего я, почему я должен ехать в Грецию? А вот. Но я недолго думал и на следующий день сказал, что я согласен. Я уехал на больше чем полтора года. Но естественно там было очень много интересного. У меня, во-первых, там был дуэт с Еленой Папаризу, которая победила uh -huh. на Евровидении, когда Евровидение проходило в Киеве. Это было сразу после нашего дуэта, поэтому, может быть, я каким-нибудь образом там повлиял на это все. А вот. Но очень много интересного и практики очень много у меня были, чтобы вы понимали. На протяжении года у меня было выходных, если в общем их собрать, то около двух недель. Каждый день концерты. По один, по два концерта, каждый день. Практика колоссальная. А надо было петь не на греческом, получается, языке? Я пел на различных языках. Но в основном это был русский язык, это был италь... английский язык, и пел одну песню на греческом языке. Да. А там вот, вот греческий язык, там нужно вдаваться вообще в какие-то вот подробности языка? Или нужно просто скопировать? Там мелодику, слова, правильное произношение и ну, для для исполнителей, для вообще для музыкантов, для певцов очень легко снимать, они потому что музыканты они учат не текст, они учат мелодику, uh -huh. да, потому что каждый язык имеет свою мелодику, он учит мелодику, поэтому оно вроде как бы хорошо получается. Ну некоторых получается такой английский, украинский, английский, да, там да еще греческий язык. Но естественно для того чтобы петь ты должен понимать о чем ты поешь, Может, ты стоишь на сей и ты э, э, генератор информации. Ты несешь ее. Тебя должны слушать. И тебя должны понимать. Mm -hmm. Естественно, я учил. Я понимал, э, о чем я пою. Но а так не изучал э, греческий язык. Mm -hmm. какие-то фразы там. В совершенстве вы поете там песни на русском языке и на украинском языке. Да, я славяно поющий артист. Я не пою на английском языке вообще уже. Э, не пою на других языках. Украинский, русский. Я mm -hmm. славяно поющий артист. На какой радиостанции можно услышать песни Артура Босса? Мы начнем пиарить радиостанции? Мне Нет. просто интересно. Вот я представляю себе радиостанции, и я не знаю, на какой можно было бы вас услышать. И я вообще, я, я вообще надеялся на ответ, а вы знаете, не берут, потому что хотят деньги или что-нибудь еще. Ну как с радиостанциями. Вы знаете, вот э -э -э не берут, но э но берут. Понимаете, все, наверное, все-таки все, все, наверное, заключается в самом музыкальном материале и в твоем отношении к этому всему. Вот две, одна, две из последних моих песен это только ты, и самая любимая это песня, которую написал я. Они играют на радиостанциях. Uh -huh. Ну, там, допустим, наше радио, радио Пятница, Европа плюс, они звучат на радиостанциях. И я ни копейки не заплатил за то, что я просто э, материал э, рассылал по радиостанции. <связывающие> Если подходило, брали, взяла ну, наших помимо центральных радиостанций, около 30 региональных радиостанций плюс еще российские станции крутят. <связывающие> И, наверное, уже такой заключительный вот вы, вы пишете песни сами себе, да, получается? Я недавно начал этот процесс. не знаю, на что, на что это повлияло, или это кризис повлиял, либо это какой-то эмоциональный процесс. Но вот начал сам писать песни. Не писал до этого никогда. Угу. Они больше грустные? Нет, вот, нет, я... это, это не грустная песня. Я с вами не согласен. Она романтичная песня. Вы включили только начало, где старт всего. Там дальше совсем идет такое другое настроение. Я романтичный певец, я певец, поющий о любви, о любви к ее величеству женщине. О, о, о любви к женщине невозможно петь грустно. Нужно, оно всегда, эмоции э, к женщине всегда позитивные. Ну, по крайней мере, у меня. А ближайшие концерты мы выяснили по городам Украины. Вот они будут апрельские такие. Потом даже концерт в Санкт-Петербурге. Есть какие-то планы на лето? Вот Нет. запись чего-то, выпуск видео? Планы, конечно, как всегда, наполеоновские, грандиозные, но я вам хочу сказать, что самое большое событие, о котором вы не сказали, наверное, может вы не знаете, потому что только информация о нем в массах появилась вчера, кажется, 14 мая в концерт Холли Фридом пройдет грандиозное шоу, концерт-шоу под названием «Для тебя одной» где будет участвовать очень много наших звезд. И Злата Огневич, и Виталий Козловский, и Дима Каляденко, и Наталья Бучинская, и много других артистов будут принимать участие в этом концерте. Это будет такое, ну, это будет потрясающее событие, на самом деле. Во-первых, потому что занимается режиссерская команда одна из лучших, которая делала такие шоу, как «Як две крапли», которая делала шоу «Каролина», а не «Лорак», которая делала там сейчас «Голосом страны» занимается. То есть это потрясающие люди, которые имеют такое свое видение, свой вкус, который, ну, как минимум, совпадает с моим. Это будет все в экранах, это будут спецэффекты. Это, ну, это будет потрясающе. Вот это событие, которое, которое я делаю, это будет а, программа, которая создаю это, это шоу. И вкладываю в него сейчас очень много, то есть сейчас мои основные силы направлены туда, ну потому что это хочется сделать достойное, хочется сделать сделать это событийное событие э, в нашей стране. Это это, я так понимаю, не сольный концерт, да? Если приглашается вот уже. Это знаете, я не могу сказать, что это, ну я не хочу говорить, что это сольный концерт. Да будет основная э, масса песен э, моих, но э, не очень много. То есть это будет постановочное шоу. То есть это будет артист который будет там гостевой артист который будет принимать участие это он не будет просто выходить петь он будет выходить тогда когда это будет нужно а так как это будет нужно это будет поставлено то есть он выйдет по смыслу туда а не просто выйдет спеть это не будет солянка угу. а с нами сегодня был артур босса это певец телеведущий, ведущий шоумен ну, я бы сказал бы так, певец шоумен. А все остальное – это дополнительные мои какие-то качества. Спасибо вам большое. И до телеглядачев на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы еще повернемся.